Народ у нас тут вообще капец. Вы посмотрите, ветки с деревьев рвет, не то что уже листья. Такое ветрище. Охренеть. Сейчас деревья, наверное, вырывать начнет. Жескач. У меня вода еще кончилась в умывателе, блин. Вон ветки уже большие лежат. Ладно, короче, снимать не буду, наверное. Ну так, снимай. Люди стоят что-то. Чего они встали-то? В стекло, видимо, прилетело. Слышь? Вот так вот купишь себе новую Мазду за 2,5 миллиона. И ветки прилетит. Вот, дождь пошел хорошо. Значит, сейчас помедленнее будет ветер.